16 октября, среда 2019 года. Выдалась хорошая погода. И вот мы на даче уже подготавливаемся к финальной стадии поднятия стен. Доски обработали антисептиком, накрыли для пола и перекрытия чердака и сейчас нужно поднимать кирпичи чем я и занимаюсь и складываю по периметру сколько поместится ну, без фанатизма конечно вот. поднимаю складываю вот. за сегодня нужно сложить как можно больше ну и завтра по идее должны приехать строители и обрывать уже стены второго этажа. Будем надеяться. Сегодня 16 октября. Я приехала после работы. Вечер. Уже где-то пол седьмого. Валентин поднял керамблок. Где-то поддон подготовил. Завтра, если ничего не поменяется, должны быть уже мастера покладки и набрал бочку воды для раствора. Погода хорошая. Завтра передают тоже хорошую погоду. Сегодня 19 октября. Сегодня среда, 23 октября. Настройка идет немножко к завершению. Вот. Уже поднимаем крышу. Ставим стропила. Вот что у нас получается. Сейчас еще фронтоны закончат. Потом обрешетку сделают мембрану натянут и потом будем ждать металлочерепицу сделать металлочерепицу на производстве под нас под наши размеры привезут ребята за день сделают и маленькое окошко поставили на чердаке то которое было ну, в принципе оно так и было делаем порядки немножко убираем после а стройки и вот что у нас получилось. Вот такой второй этаж. Сегодня 1 декабря 2019 года. Приехали на дачу. Уже начало смеркать. Уже время часам он уже месяц появился И приехали посмотреть снега еще нету в том году уже в, в это время был снег в этом году снега нету вот мы поубирали все на даче как могли что успели более-менее уже чисто сравнительно, правда. Собака забывает у соседей. О, Маргарита выглядывает. Вот такой домик у нас получился. Накрыли крышу. А окна пока что не ставили. Только с клеенкой забили рамы и заклеили. Ну вот так до весны. Спереди может быть будет достройка, поэтому тут двери такие сделали с выходом на террасу возможно будет достройка в два этажа а может быть просто балкон короче посмотрим по возможностям что у нас выйдет сбоку у нас получается окно как и на первом этаже по размеру вот тут просто будет без каких-то изменений просто окно и вот такое вот окно окно большое вот что у нас получилось посмотрим что будет весной